Так, ребятки, Opel Ascona, задняя ступица, вот, есть биение в ней. Сейчас, так нагляднее будет. Есть биение. Короче, подомкрачиваем машину, подставляем что-нибудь. И эту ступицу потихонечку подтягиваем гаечкой. Тут на 24. И тем самым мы еще крутим колесо и понимаем, что его не перетянули. И для этого надо подомкратить машину. Подставляем что-то под домкрат и вывешиваем. Все. Достаточно. Так, ребят, теперь тем самым мы подтягиваем немного. Подраскрученная, да? Была? Да, да, Вот это, наверное, оно и било. подтягиваем. Сережа меня испугал. Сильно. Сейчас. Сильно, да, было? Нет, то я сильно уже. Затянул сильно? Да, да. Тут нельзя, тут надо так точно. Оно не будет подраскручивать? Да нет. Все, ребятки. Теперь вставляем шплинт. Опускаем машину и но тем не менее стук стал меньше. Опа, живая, живая. Опускаем ее. Так, теперь слушаем опять же. Все, да? Все, внимание. А вот так вот, как Сережа считал. А мы ж посчитай. с той стороны еще не потянули. Нет, я имею в виду, как Сережа считал, попробуй это. Сейчас. Ухо вот сюда. Так, хорошенько. Нифига нема, да? Да, да. Все, шплинтуй пошел. Ставим шплинт и все. Все готово. Если этого вовремя не сделать, то разобьет просто подшипник. Смазочки